Всем привет, ребят, с вами Кавушка, и сегодня вас ждет часовой ролик по Little Inferno. В этой серии мы будем проходить Little Inferno, потому что уже надо покончить с этой рубрикой, ведь у меня по планам там еще столько рубрик, я вам отвечаю. Так, бутылки подпалим, подожжем, точнее, так... Какие я там комбо еще не выполнил? Генератор это... Я, кстати, не в записи посмотрел, как комбо делать, чтобы вас не затягивать. Так еще кролик с этим вот дедом. Так, что там еще? Вот этот вот. С этим вот. Вот эти вот двое. Так, это письмо. Опять от миссис Пухляшки. Экстерминатор ей надо. Ей надо. Экстерминатор. Так. Будем делать комбо. Вот это вот генератор. Да. Вот только почему я не знаю. Я это комбо посмотрел на ютубе. Некоторые комбо в интернете, вообще в гугле смотрел. Ну, короче. В этой серии сделаем новый комбо. И надеюсь, что мы пройдем к следующей вот этой вот. Или какая там, вот эта вот четвертая. Потому что мы сейчас третий открываем. И дальше уже будет вот это вот четвертая. Что я там еще не покупал. Еще 5 предметов. Ну, в принципе, это не так много. Но вот за этот час, я думаю, мы пройдем вообще почти что всю игру. Так вот, экстерминаторы, значит, надо, да? Постоянно она все просит. Постоянно на нее деньги надо тратить. Нет, ну, конечно, мне не жалко, потому что у меня здесь 130 монет. Вот, кстати, новый слот. Какое там еще комбо есть? Двигать ночь, это телевизор и кукуруза. Если что-то я еще раз говорю, что я подсмотрел все у блогера. Ну, и не только у блогера, а еще в гугле. Ну, короче, огромное им спасибо. Так. Ждем, пока оно все. Еще письмо. Да. Какое комбо сделать? Fire Bridge. Double Fun это... Честно говоря, уже я не помню. Ага, вспомнил. Это вроде бы, да? Если я не ошибаюсь, то это. Это говорит спасибо за экстерминатора. Что это? Трясется вся. Я так понимаю, что уже скоро концовка будет. А яйцо. Это что? Это гуманоид с планеты Жопа, да? Нет. Это гуманоид с планеты... Не знаю. С планеты... Нук. Нет, с планеты яиц, вот. Он же яйцо. Так, теперь поджечь это надо. Только вот это вот сердце не даст мне поджечь. Да. Так вот. Сколько там? Ага, я еще не могу открыть вот это вот четвертое, потому что я еще все здесь не поджег. Надо только побольше монеток. Это все просрал на новый солод. 450 монет за солод. Да, где их взять, я не знаю. Ну, разбираться. Сегодня выйдет... Вот, кстати, я еще собираюсь накопить где-то 3000 кубков Бравли и снять видос по новому обновлению. Потому что, чтобы были нормальные персонажи, 3000 кубков набор
Ну, короче, сниму 12 числа по Браву видос. И они будут выходить, я думаю, еще завтра выложу по Браву видос. Ну, короче, еще террария будет, но она будет не так часто, потому что слишком много уж террарии. Тем более, там контент, думаю, на год, на 3, на 2. Ну, короче, вы поняли. Так, грибы. Нет, я не понимаю, они что, отравить нас хотят? Мухоморами. Так, мухи. Так, монеты. И ждем, пока доставка... А, хотя... Зачем ждать, если деньги есть? За экспресс-доставку заплатить можно. Мухомор. Так, дальше. Сколько там дают? 54 монеты. Это 80 монет. Вот это, конечно, обдираловка. Если это доллары, так этот прибор или что это такое? Да, это прибор, только я не знаю, что это. 80 монет, это как-то... Нет, монеты это... Ладно, вот если бы это были доллары... Но я не знаю, что здесь монеты значат. То, я думаю, никто не знает. Только сами разработчики. Хотя я думаю, что много кто знает. Но я просто как-то не интересовался. Проблема с монетами. Так, а вот сейчас вопрос. Я делал комбо. Да, делал кофе со льдом. Я поломал. Я поломал. Этот прибор не предназначен для того, чтобы убирать мусор. Ладно, тогда просто подожжем. Поджигать это, в принципе, цель просто всей игры Little Inferno. И смотреть, как оно красиво горит. Да. Так вот. Про Brawl Stars. Я думаю, еще... Ну, короче. Я не буду прям снимать все, как я в него играю. Я буду иногда записывать видосы. Вы не обращайте внимания, что у меня там будет уже много кубков. Где-то 3000 или 2. Завтра запишу будет где-то 2, потому что я фармлю там, чтобы успеть нафармить. Я недавно начал играть. Уже 1500 за 2 дня нафармил. И как бы... Я собираюсь нафармить на Бро до нового обновления, потому что там кубки вроде бы пропадут. И поэтому надо спешить. Это сколько? Ага, надо все купить, и тогда я смогу его разблокировать. 150 монет. Знаете что? Ладно, я накоплю. Вот если вам не подойдет то, что я накоплю, куплю много телеков. Ага, не хватает монет. Так. А вот я подожду. Накоплю монеты. Давай, проходи, дождь. Или что это? Система, получается. Антипожар, короче, или не знаю, как она называется. Эта серия будет длинной. Очень длинной. Целый час. Возможно, вы уже смотрели на время этой серии. Так вот. Я решил просто... У меня там еще по планам, как я говорил в прошлой серии, с утра ее выложил. Ну, короче. Все без шуток. Так вот. Я ее выложил с утра. И там я говорил, что буду играть еще... Сыграю, короче. Я уже запутался. Я уже не могу говорить нормально. Потому что столько информации надо рассказать. Я боюсь, что не успею. Так вот. Все. Сейчас буду рассказывать.
Я буду играть еще в 3 игры. Так вот, еще, я думаю... Короче, я не знаю в какую, либо 2 игры там у меня про машины есть на прохождение, либо еще есть игра, ну там, кое-какая другая, не буду палить, потому что и так уже 2 игры спалил. Возможно, кто-то догадается. Хотя игр про машины там много есть, а вот про то, что 3-я игра, вы 100% спалите. А я бы хотел, чтобы это был сюрприз. Так, монетки. Хватает? А нет, там еще 8 монет не хватает. Это издевательство. Ладно, 10 секунд подождем. Еще 13 не хватает. Да-да. Если что, ты был пауковывать. Потому что я не собираюсь так много времени тратить на то, чтобы просто... Хотя пауковывать это как-то не очень выгодно будет. Потому что так долго ждать. И вернулся я к тому, вот. Теперь уже благодаря пауку больше. Что я могу купить? 3 кирпича. Вот это вот будет выгодно. Только ждать побольше. Подольше. Так, за эту серию, я думаю, где-то либо 2 каталога, либо 1 откроем. Либо хотя бы 1,5. Так. Так вот, так. Что там еще есть за комбо? Так я еще не сделал комбо двигать ночь. Там телек и кукуруза. Так, сколько у меня уже звезд? 15 звезд. Так это достаточно уже. Я не знаю, конечно, сколько надо звезд, чтобы открыть следующие локации. Точнее, какая там она уже? 4. А нет, 5. Я просто на эту внимание не обращаю. Обращаю. Так, открываем следующую локацию. И 0 монет. 5 монеток. Что я за них могу купить? Правильно, ничего. Вот еще 10. Это уже хотя бы на что-то хватит. Это уже даже в 3-м каталоге можно что-то купить. И здесь. Вот, купим Тетрис. Так. Ждем. Или лучше вот так вот сделаем. Чтобы уже его наконец-то разбить. И уже можно будет как бы Тетрис ставить. Так. Я надеюсь, что вам видео это понравится, потому что целый час его записывать. Это... Нет, ну записывать не сложно. Просто... Я еще так долго готовился к этому. Смотрел комбо, запоминал их. Только уже, честно говоря, немного помню, но главное, что... Как бы... Да. Так. Осталось немного. Надеюсь, что она уже скоро сгорит. А что... Ну, короче. Как его поставить? О, поставлю как в оригинальной игре Тетрис в ряд. Так. Ой. Так, вот поставил. Не прыгайте. Да не прыгайте вы. Так. Да не прыгайте. Вот. Оно сократилось? Прикольно. Я думал, что просто смогу поджечь, а оно пропало. Так. Дальше. Какие комбо? Двигать ночью это телек с кукурузой. Так.
Hello Kitty это кошка и фотоаппарат. Вроде бы. Я точно не знаю, конечно, потому что я уже не помню. Так. Но я, если что, комбо на другом аккаунте, точнее не аккаунте, а в другой игре все подсохранял. Там можно будет подсмотреть, потому что там у меня сделаны комбо. Я их специально для видео сделал. Да. Я готовился к этому видео где-то 2 часа. Итак, делаем комбо Hello Kitty. И нам не хватает монет. Естественно. Как же по-другому? Вот паучок. Хватит. Нет, не хватает всего лишь 7 монет. Понимаете? 7 монет. Это так мало. Но из-за 7 монет невозможно купить. Дам вот так вот. Короче. Ой, фотография. Ее мы будем делать вместе с комбо. Сохраним ее. Так, фотоаппарат, ты скоро уже сгоришь? А? Скажи мне, пожалуйста. Дам. Короче, ждем. Вот, хватает на кошку. Так. Только мне придется фотографию сжечь. Потому что опять не хватает. Сколько фотоаппарат стоит? Стоит. Так. Сколько фотоаппарат, короче, стоит? 15 монет. Там. Дам. Что делать? Неизвестно. Паучок, ты как раз вовремя. Даже 20. Это даже на второй не хватит. Это только первый ряд можно купить. Каждый ряд все дороже. Да, каждый ряд все дороже. Так, теперь ждем доставочку. 15 секунд. Так, еще 10. Ну, как раз ровно. Вдвоем едут. 7, 7, 6, 6, 5, 5. Ну, короче, вы поняли. И все. А нет, немного фотоаппарат раньше, но не важно. И... А где комбо? Вот комбо. Я уже думал, что неправильно все сделал. А сколько там надо? Пока что я даже ничего здесь не купил, поэтому... Я надеюсь, что мы еще одну локацию откроем. Точнее, не локацию, а вот это вот. Каталог. Чтобы уже 5-й был. И 7-й там. Скоро уже. Скоро в УЗ, хотел сказать. Уже. Что-то я сегодня путаюсь много. Вы не знаете ли? Раз ты немного переживаешь, что целый час записывать. Ну, это не сложно, просто как-то это... Ну, если что-то там это... Короче, если будут соседи, либо еще что-то там собаки, то вы простите, потому что у соседей собаки, и как бы они лают, постараюсь больше говорить, потому что они там сейчас лают. Я надеюсь, вам не слышно, чтобы как бы вам не мешать смотреть ролик. Но если что, простите, я стараюсь побольше говорить сейчас. Вот, уже перестали. Так. Да. Все. Зомби. А если зомби есть человеком? Это будет комбо или нет? Вроде бы такого комбо нет. Если там есть, конечно, что-то про зомби. Но это точно не про человека из зомби. Так. Короче. Ага, вспомнил одно. Зомби Гарден. Это вот зомби. Так, зомби еще нету, и вот это вот нету. Это ускорю, а зомби подождем. Как раз письмо сейчас прочитаем вот это. Точнее, не прочитаем, а просто пролистнем. Да, опять собаки лают. Ну, короче, побольше буду в этой серии говорить. Потому что, как бы, что-то у соседей там собака развалилась. Но я буду говорить, чтобы вам было удобнее смотреть. Да. Так. Вот, комбо. И теперь хорошо бы было еще сжечь для того, чтобы
вот это вот все покупать и уже к следующему каталогу продвигаться. Но оно здесь так дорого стоит все, что просто нереально. Вот еще что-то могу купить. Вот это вот куплю. Да. Чтобы еще купить. Точнее, не купить, а ускорить. Вот это вот ускорю. Хотя не так уж сильно и надо, но ускорю. Одна монетка осталась ровно. Вот еще больше монет давайте. Так. Короче. Погнали. Уже 1/3 записал. Точнее, 1/3 записал. Короче. Уже 20 минут ролик идет, если точнее быть. А не 1/3, 1/2. Так, ну короче. Ролик будет целый час. Я надеюсь, что за этот час успею открыть вот много всего. Потому что чем больше всего я открою, тем меньше серий по Elite Inferno. Но я, конечно, не хочу мало записывать по Elite Inferno, просто понимаете, я сейчас столько рубрик хочу заснять. Ну и как бы, я не знаю, возможно, даже завтра будет еще 1-часовой ролик. Хотя нет, это будет как-то слишком много, и я думаю, что вам будет скучно смотреть часовые ролики. Лучше по там 15 минут. Потому что мне и самому иногда скучно смотреть как бы часовые ролики, когда я на YouTube захожу. Так, сейчас будем покупать что? Вот это вот. Все, что только смогу. Карты хочу купить. Или что это? Планшет. Вот видите, сейчас зайду. Ну вот так вот. Включается. Да. Конечно. Письмо новое. Так, опять мисс Пухляшка что-то пишет. Но письма это хорошо, потому что сюжет продвигается. И вот в прошлый раз вот эти вот шторы открылись. Или это не в прошлый, а позапрошлый. Ну, короче. От того, что нам письма присылают, здесь открывается что-то новенькое. Ну, точнее, сюжет продвигается. Новенькое открывается, если я комбо делаю и всякое такое. Так, нам что-то прислали вот это вот. Какой-то... Не знаю, этот купон. Да. Зато им можно почистить печку. Или камин. Кому как удобнее. Так. Сейчас будем как на торте свечку. Happy birthday to you. Happy birthday. Все как бы. И планшет горит. И планшет взорвался. И свечки больше нет. Это что? Это маленькие фруктики? Или что? Ой, они лопаются. Так, что здесь у меня едет? Вот, сколько у меня монет. Сейчас будем делать всякие комбо и всякое такое. А что если робот с человеком? Вот это вот интересно. Так. Если что-то на моем втором аккаунте тоже каталоги открыты, потому что, чтобы делать комбо, надо открывать каталоги. И там у меня, так сказать, книжечка, в которой я буду смотреть комбо. Сейчас зайдем, я думаю, потому что как бы я уже комбо не помню. Стоп, мы так и не сделали комбо двигать ночь. Потом сейчас его не сделаем и все. И как бы оно будет не сделанным. И что делать? Так, хотя ничего не делать, но было бы хорошо его сделать, потому что так будет больше комбо сделано, и так будет больше шансов пройти в следующую локацию за эту серию. Еще письмо, еще продвижение по сюжету. Так, да-да-да, очень интересно. Длинное какое-то письмо. Обычно они там не такие уж длинные, а это прямо... Вот, двигать ночь. Ой, что это было? Ладно. Это эти водоросли, получается. Ну, это не водоросли, а рыба, но... И вот эти вот щупальца похожи на водоросли. Поджигаем.
Так. Это что, кристаллы посыпались только что в эту вот сторону? Вот эту. Я не могу, конечно, по кирпичам показать, но, короче, вы поняли. Там кристаллы посыпались с этой книжки. Так вот, наконец-то, еще 5 секунд, и я уже смогу сделать комбо «Двигать ночь». Только почему двигать ночь телевизор с кукурузой? Возможно, потому что... Короче, я не знаю. Так. Какой... Короче, где начнем? А, не важно. Короче, сделали комбо «Двигать ночь». И сейчас выходим отсюда. Только куда там нажимать? Вот сюда. Да. Уже почти что полчаса, и еще только одну книжку вот эту вот открыл каталог. Да-да-да. Tomorrow Corporation. Little Inferno. Очень интересно. Так вот, я здесь был 3 часа, потому что там комбо придумывал, смотрел. Ну так вот. Как бы сейчас будем смотреть комбо и переходить. Это я все покупал, чтобы как можно быстрее открыть следующие каталоги. Но я здесь не доделал комбо. Так, есть комбо. Что я там не открыл? Я еще... Блин, собака такая там. Ага, факел с вот этим вот динозавром. Так, погнали. Только так долго заходить придется, да. Наверное, это займет половину серии. Но зато мы откроем. Так, ну короче, я уже путаюсь в словах. Я опять зашел туда. Какой же я дурак просто. От того, что путаюсь в словах и во всех этих штуках, короче. Давайте просто будем проходить игру. Так вот, я надеюсь, что половину серии не займет, так как я перехожу через эти все аккаунты, или как это называть. Трубы. Камины. Вот, камины. Да. Короче. Роботы еще у меня остались здесь, на этом аккаунте блогерском. Или ютуберском. Ну, короче. Что если? Понятно. Они просто подорвутся, если их рядом поставить. Точнее, если их поджечь. Так. А что там надо было? Динозавр. И что там было? Так, я уже не помню. Пожалуйста, не говорите, что мне опять перезаходить. Да, мне опять перезаходить, короче. Эта серия затянется надолго. Так. Tomorrow Corporation. Present Little Inferno. И заходим на наш аккаунт, где у нас все комбо. Точнее, не все, а многие. Но в следующей серии я уже открою все. Надеюсь. Ну, не все. Ну, короче, вы поняли. И уже тогда я как бы пройду игру. Точнее, не пройду. Я не знаю. В следующей серии я либо... Короче, я не знаю, насколько записывать это все. Не знаю, насколько вам будет интересно смотреть долгие ролики. Факел с динозавром. Как просто до этого можно было додуматься. Так, что здесь еще? Кролик с яйцами. Кофе с будильником. Так, кролик, кофе, заяц, будильник. И факел, самое главное. Так, короче, уже полчаса, и мы почти что ничего не открыли. Нам надо ускоряться. Ну, мы открыли, но как бы хорошо было бы еще один каталог открыть, да. Потому что уже почти что полчаса, и я как бы еще почти что ничего не открыл. Всего лишь одну вот эту вот. Один каталог. Так, я запомнил будильник. Кофе, заяц. Так, яйца еще. Где там яйца? Яйца, кофе, факел. Все купил. Так. Кролик. Яйца там скоро. 30 секунд. Ждем. Потому что этих вот жетонов осталось мало.
А еще много всего надо сделать. Так, сделаем пока что динамит. Или как оно там называется, я не помню. Ну, не важно. Главное то, что... Нет, пожалуйста. Да ну нет. Кролик, пожалуйста. Да, сработала комбо вот так вот. Вот так вот и надо. Так, сейчас сразу же будильник с этим. Давайте уже комбо делаем. Все. Теперь просто покупаем то, что нам надо купить. А потом уже будем снова комбо смотреть. Нам тут осталось покупать немного. И пока мы его не купим, то как бы... Сколько оно стоит? 120 монет за одного человечка. Вот это, конечно, цены. Еще с будильника должны выпадать монетки. По идее, я надеюсь. Да. Потому что, как бы, в последнее время на этом аккаунте с монетами проблемы. Вот, да, монетки еще падают, 20 монет. Нет, ну минуту ждать для доставки. Ладно, минуту подождем, а минут 30 уже не будем. Потому что, как бы, осталось 29 минут. Это не так уж и много. Нет, ну это много. Но, как бы, на то, чтобы открыть еще один каталог такими темпами. Вот, уже можно. Короче, еще 2 комбо. Это будет несложно, потому что просто посмотреть на другом аккаунте. Короче. Еще одна комбо. Которую я не сделал. Третье. Будем смотреть третье. Все, смотрим третье. Вот, выходим и смотрим третье. Я надеюсь, что мне хватит, хотя там в первом вот этом вот каталоге, а третье с первого каталога и только с первого. Ну, короче, потому что это третье, оно самым первым открывается, как только ты игру скачиваешь. Ну, так вот. И, точнее, не как скачиваешь, а когда создаешь вот ак. Или трубу, камин. Я опять же говорю, что... Вот. Будильник и семена. В принципе, 2 каталога за 32 минуты. Это как-то довольно-таки быстро, да. Поэтому я думаю, что мы в этой серии даже 3-й каталог откроем. Хотя, если честно, то мне кажется, что нет. Потому что... Как? Нет, мы в этой серии откроем лучше не каталог, потому что я не знаю, как это сделать. У меня как бы здесь... Что у меня здесь? Как это сказать? Я комбо больше не знаю. Блин, я не знаю, если честно. Клумба, так что... Да, простите. Вот такой вот я. Простите, просто... Я думал, что мы даже 2 каталога не успеем открыть, а мы уже почти что открыли, осталось только поджечь. Вот, уже 2-й каталог будет. Нет, еще монет накопить. Я думаю, в этой серии мы будем заниматься тем, что накопим на вот этот вот... Ну, короче, за 450 монет и на новый каталог. И все. Потому что я комбо больше не знаю, еще раз повторяюсь, и такой вот, да. Все, можете писать, что я плохой. Просто говнюк. Ну, короче. Да. Простите. Но самое главное, что все равно у нас дел еще много в этой серии. Потому что это тоже будет сложновато. Стоп, а за ним все двигается. Нет, ну... Это что? Что я поджег только что? Так. Я что поджигал? Я поджигал вот эти вот... Нет, не вот эти. Стоп, что я поджег? Не... Вот это вот я... Вот это вот я поджег. Видите, коробку? В ней разные цвета вот эти вот. Прикольно. Точнее, не разные цвета, а пиксели. Просто прикольно. Еще комбо. У меня на том аке уже должно быть еще комбо, но как бы я говорю о том, что у меня нету как бы этого комбо к следующему 6-му. К 6-му я подготовлюсь в следующей серии. Нет, но если мы за полчаса открываем 2 каталога, то я думаю, что если что-то в этой серии мы будем просто копить монеты. Да. Так, что я там хотел? А какого комбо у меня нету? Ладно, у меня 100% нету. Чего у меня нету?
А чего у меня нету? Вот, кот, рыба и хлопья, наверное, есть. Короче, кот и рыба. Кот и рыба. Запомнили. Если что, если оно есть, то придется 100 раз перезаходить, смотреть, каких у меня комбо нет, какие есть. Да. Нет, ну дел еще на эту серию много, поэтому я думаю, что мы все сделаем. Точнее, не сделаем, а даже, возможно, не успеем. Нет, мы должны успеть. В принципе, 25 минут. Хотя, на вот это вот комбо, дам. Надо будет еще довольно-таки много времени. Так, комбо у меня активировано или нет? Нет, не активировано. Кот плюс вот этот вот еж. Или что это такое? Да, еж. Вот этот вот морской еж. Или... Нет, это рыба-фуга. Почему я такой тупой? Боже. Не смог сразу же сказать. Так, минуту ждать и 5 секунд. Минуту ускоряю. И 2 секунды. Так, ну время идут. Время идут. Ну, короче, время идет. Эй. Вот, сработало. Все. Прекрасно, хватает. Вот, видите, даже на это не хватает. А я говорил, что нету чем заняться в этой серии. Вот копить монеты на вот это и на новый сот. Еще поджигать, если мы не сможем. Хотя мы будем по пути поджигать. Будем поджигать новые предметы. Вот. Вот так вот. Это будет самый лучший расклад. 20 секунд ждем, потому что у меня карточек осталось 14. А как бы ускорять там еще много всего придется. За минуту, за 2 там. Было бы хорошо, если бы с паука не монеты выпали, а из паука вот эти вот выпали. Так, лампочку подожжем. Мне интересно, что она делает. Вот лампу... Нет, ускорять не буду. Потому что я не хочу, если честно, пока что тратить все. Если я сейчас все потрачу, то тогда мне будет что делать в следующей серии. Точнее, ну вот этих вот. Не будет что делать, но вот это вот как бы мне закончится и придется ждать. А ждать, я думаю, что не очень хочется всем, поэтому как бы будем, да. Так вот, осталось 20 минут, я надеюсь, что мы успеем, да, накопить на вот это вот. Да. Ну, 50 уже накопили, но только по пути еще надо будет покупать вот это вот. А это стоит как бы тоже денег. А вот с деньгами у меня в этой игре последние проблемы. Точнее, если говорить точно, то в Little Inferno, а не в этой игре. Ну, короче. Самое главное, что времени осталось мало. А в этой серии надо еще как бы накопить на новый слот. Хотя, а зачем мне копить на новый слот? Мне было хорошо просто монет накопить. Ну ладно, новый слот это хорошо. Просто, если у меня нет монеты, так задумался, зачем мне тратить монеты на новый слот. Так, ну он все равно пригодится, у меня уже места не хватает. Много раз, когда я покупаю, это приходится. Так, короче. Вот здесь еще картина есть. Вот идейка такая появилась. Возможно, есть такое комбо, все картины. Да. Попробую, сейчас только монет не хватает. Сейчас надо подождать. Ну, короче, подождать. И купить эти картины. Вот это и вот это. Вот это, я думаю, не надо. Так. Так. Ладно. Погнали. Вот. Так, что там я хотел? Ага, все картины, да? Ну, в принципе, 15 секунд подождем. Еще 20 минут, чтобы накопить. Да. Так что... Немножко можем подождать, тем более вон уже сколько осталось. 3 секунды. Как раз пока что разложим картины, расставим. Или нет, развешаем картины. Так. Вот, да, это все картины. Я надеюсь, что оно сработает. Хотя бы 2 картины будет. Сразу 3. Я собирался, что я все сложу, и какие-то 2 там случайно скомбинируются. А оно, оказывается, сразу 3. Вот это, конечно. Я не ожидал такого, что будет сразу 3 в комбо. А здесь еще есть что-то на 3 в комбо? Да, здесь еще есть 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот. Нет, 6 не считай. Вот это вот 6.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 тройных комбо. Вот это, конечно, да. Это будет сложновато. Придется смотреть на ютубе и в интернете искать. Да. Так. Нужно побыстрее избавляться от этого пепела. То этот пепел немного мешает. Точнее, как немного. Сильно мешает. Вот эти вот. Сейчас ускорю. Хотя говорю, что ускорять не буду. Вот это, конечно... Я же мог письмом ускорить. То есть не ускорить, а убрать все. Ну ладно. Все равно... Короче. Я не знаю уже, что говорить. Я затупил. Да. Осталось 19 минут. Да. Надеюсь, мы успеем накопить 450 за эту серию, потому что как бы... Чего происходит? Почему оно все взорвалось? Хотя, в принципе, мы уже много накопили, и каждый раз, когда я что-то покупаю, то с него выпадает все больше и больше монет. Еще огнетушитель надо купить. Да. Ждем. Я хотела сказать, что если с этого паука выпадет этот ускорялка вот этот вот, то тогда я ускорю, но не выпал. Да. Так. Еще целых 40 секунд ждать. Да. 18 минут осталось. Мы не успеем такими темпами. Нет, ну все же, я считаю, мы успеем, но вот накопить. Так, накопить, я думаю, мы не успеем, потому что как бы слишком уж много надо копить. 400 монет, даже 450. Так, теперь 15 секунд надо ждать. А вот если двух друидов вот этих вот. Ладно, это уже в следующей серии. В этой серии я сказал, мы будем как бы уже просто копить монетки. А не вот этим вот всем заниматься, комбо, швомбо. Так вот. Да. Да. Так, что здесь, что здесь? Бочка, это что такое? Бочка, она, наверное, будет вот такая, прям огромная. На всю вот эту, на весь экран. На всю печку. Ждем, блин, так долго. Бочку я хочу. Я хочу все вместе с бочкой. Ладно, ради контента я ускоряю все. Да, конечно. Ой. Я, кстати, думаю, вне серии поделаю комбо на другом аккаунте, чтобы потом вам все показать. Так, открываем письмо и будем сейчас... Ух ты ж! Разный... Бочка делает разноцветный вот этот вот огонь. Прикольно. Так, еще 16 минут до конца серии. Я думаю, что на час серия не будет. Когда все сожжем, потому что я уже не знаю, что будет делать, когда я все сделаю. Я знаю уже, что буду делать. Ну, короче. Хотя, думаю, что я как раз накоплю тогда, когда серия должна будет заканчиваться. Но если что, то я раньше могу закончить. Это уже смотря как... Блин, целых... Нет, ну если будет такая доставка, я, конечно, сейчас ускорю гитару. Другое пока что я подожду, чтобы хотя бы на одну вот эту штуку подешевела. Доставка быстрая. Так, короче. Вот сейчас еще письмо открою. Короче, довольно-таки много времени будет. Чтобы вот эта вот штука приехала. Так, у нас сейчас что-то попросит. Обязательно она должна что-то попросить. Опять что-то трусится, это значит продвижение в сюжете. Так. 70 монет с гитары. Я хочу облако. Вот, да. Так, мне еще 100, сколько-то там монет. Ой. А сколько там надо?
Там надо еще 9 комбо. Нет, ну это как бы я уже не смогу сделать. Это уже как бы конец будет серии. Осталась одна вот эта вот. Все, уже мне не хватает. Сколько? 115 монет. Так. Ну все, я уже не могу ускорять. Теперь просто ждем. Я про что и говорю, что если будет такая долгая доставка, то тогда я не смогу ничего ускорять. И серия затянется долго. Вот, сейчас письмо приедет. Так. И теперь интересно только, сколько мне надо будет дам. Что? Я не заметил, я просто кликал. Она там вся в огне. И у меня что-то трясется. Она там вся в огне. У меня все трясется. Падают какие-то шестеренки. Это что происходит? Подождите. Подождите. Вот про что я говорил, что письма делают продвижение в сюжете. У меня У меня что-то с камином происходит. Так. Вот сейчас чувак будет дальше палить, да? Вот сейчас будет все палить, дальше этот чувак. И дальше в этом камине палить. А вот я бы просто заказал новый камин, либо вообще не от этой компании. Короче. Просто зачем дальше продолжать? Вдруг оно сейчас, как в этой вот месяц пухляшки, все взорвется просто и все. Лучше просто он убрал этот камин от греха подальше и все, до свидания. Но он решил как бы продолжать все сжигать. Точнее, это я, потому что я здесь игрок. Но как бы я бы, если бы мог, то я бы отменил эти действия. И просто, как бы, убрал этот камин. Потому что зачем мне дальше в нем что-то сжечь, если он уже просто не может ничего сделать. Так. Ну, в принципе... Ладно, в этой серии я смогу все-таки накопить. Ну, как минимум все сжечь я смогу, а вот накопить я не знаю. И вообще, на чем я буду копить, что я буду сжигать? Думаю, буду сжигать. Что здесь такое хорошее? Так, гитара. Нет, облако хорошее. Но оно слишком дорогое. Я, наверное, буду гитару брать. Так, сразу уже беру. Потому что она долго приезжает. Стоп! Перед тем, как я буду сжигать это все, здесь есть такие таблеточки. И вот эти вот таблетки, которые я положил. И они как-то похожи, по-моему. Если их... Ладно, буду ждать, потому что зачем мне последнюю свою вот эту вот марку? Просрать я не хочу ее, она мне надо. Так. Осталось 2 секунды, 1. Все. Надеюсь, будет комбо. Нет, ну должно быть комбо. Да, есть. Вот, отгадали 1 комбо. Такими темпами мы уже сможем сделать все. Да, осталось 12 минут. Сможем, конечно, все сделать за 12 минут, как бы. Ничего мы не сможем. Так, ускоряем гитару, потому что надо успеть. Надо успеть сделать наш план. Точнее, мой план, потому что... Точнее, наш план. Короче, как угодно. Осталось мне много. Вот сейчас еще паучок придет, поможет. Все. 300 монет. Осталось мне много. Осталось... Гитара не хочет отъехать. Возьму облако и вот эту вот штучку. Так. А оно будет ехать по 2 минуты. Пока что могу порассказывать свои планы. Сначала буду записывать кое-какую игру про машины. Так вот, потом я еще... Ну, по Project Playtime я буду записывать как только я смогу... Точнее, как только он выйдет. Вот. Дальше что? Я еще буду записывать... Ну, машина это будет рубрика. Там целых 3 рубрики я готовлю. Вот Project Playtime это будет рубрика, но она уже будет такая. Типа Террарии и Майнкрафта. Она будет выходить... Ну, она будет не так долго, как Майнкрафт и Террария. Но как бы будет. И вот как раз таки эти 3 рубрики, они будут заканчиваться.
А вот Minecraft Terraria, они тоже закончатся, но они на дольше. Project Playtime я обязательно буду записывать. Еще только половина приехала, да. Это будет надолго. Хотя бы пауков мне дайте. Я все порассказывал уже. И ничего не приезжает. Чтобы молчать просто. Это будет скучный видеоролик. Да. Ладно, посмотрим комбо. Что я здесь могу? Cold War. Это война. Cold. Холодная. Нет. Короче. Стоп, дроп, ролл. Роллы. И стоп, дроп. Стоп, дроп. Не знаю. Так, дальше. Cat Batch. Cat Batch. Код. Оно здесь доставляется? А ну-ка, стоп. 37 секунд. Ждем здесь 10 секунд. Нет, не 10, короче. Вот сейчас. Там было 37, а сейчас. Да, идет время там. Так. Бог. Это мы нашли. Тройное. Еще тройное за... О, я вам так скажу. Здесь без ютуба никак. Я буду уже в записи смотреть на ютубе просто. Нет, ну смерть рыба. Это рыба. Стоп! А если две рыбы? Нет, ну это было бы... Короче, это вроде бы на этой локации было. На этом каталоге, да. Смерть рыбам, я не знаю. Вот это и вот это, возможно. Короче, я пока что не хочу ничего проверять. Я просто хочу добыть себе уже монеты. Потому что, мне не очень хочется затягивать эту серию на очень долго. Да, облако заморозило здесь все. Вот уже 200 и 230, то есть 335. Еще 100 монет. Вы понимаете, как мы близко? Так, сейчас что я могу купить? Гитар. Это я еще не покупал. Облако я еще могу купить. И опять доставка по 3 часа. Вот это, конечно, экспресс-доставка. Ждем, естественно, мы ждем все. Как по-другому. Осталось 7,5 минут, и они хотят сказать, что я успею. Да. Нет, ну если я не успею, то я не знаю, что мне еще делать. Возможно, я затяну ролик, не знаю, на час и 10 минут, но я надеюсь, что нет. Я постараюсь не затягивать. Вот, фаум, что там, короче, я не знаю. Можно было бы прочитать, но я бы не смог это перевести. Там фотография мисс Пухляшки, и она сожжена. Да. Еще они там пишут фан. Весело. Да. Так это что, мисс Пухляшка умерла, что ли? Ладно, короче, я надеюсь, что она будет присылать письма, потому что если... Просто это как-то будет печально. Да. Нет, ну у нас тоже камин как бы. Скоро будет финал. Потому что это уже какой? Еще осталось несколько комбо, 9. Или даже не 9. Осталось 8 комбо. И один... Ну, вот этот вот каталог. Осталось 8 комбо. И следующий каталог, это уже будет финал. То есть я хотел ее закончить еще хотя бы 2 серии заснять, а там контента где-то на 1 серию. Ну, не на час, конечно, я где-то 20-30 минут записывать, потому что час... Ну, вы поняли, короче, это слишком долго, я уже это говорил. Так, что я могу сказать по поводу того, что скоро будет финал? Я хочу побольше писем. Они мне не присылают письма. Значит, когда не надо, то они мне присылают тоннами письма. А сейчас, когда надо, они мне такие... Ты, значит, так, без писем посиди. Потому что зачем они тебе? Ты же сам говорил, что не надо. Сейчас мне скучно, я хочу письма. Да, сразу заказываем. И нам не хватает... Нам хватает на гитару. Прекрасно. Так. Ждем 1 миллиард часов. Так, что я могу сделать? Осталось 5 минут. Походу, в этой серии мы либо не сможем сделать это все, либо как бы... Не знаю.
Как бы осталось 5 минут серии, и я не знаю, что делать, потому что, возможно, мне придется как бы это все в следующей серии сделать. Нет, я все-таки затяну серию. Ну, я не буду затягивать, я постараюсь не затягивать. Это едет еще по 2 минуты. В принципе, я не буду затягивать серию. Там не так уж и много осталось. Я надеюсь, что я успею. Все. Мы должны успеть. Мы просто должны все это успеть. Так, я должен это все сделать. Надо все успеть. Я вам обещаю, что я это сделаю. Все, мы должны в этой серии это сделать. Еще целых 30 секунд. Смотрите, как здесь мало нарисовано в кружочке. И как долго она едет. Так, ладно. Гитару я могу ускорить? Да, могу. Все, это я ускоряю. Гитару мы уже берем и поджигаем. Так, это мы поджигаем. Вот. Теперь мне надо ждать вот эту вот куклу и вот это вот. Сейчас мы получаем монетку с гитары. Я надеюсь, что еще будет что-то падать с гитары. Ничего не будет, я понял. Спасибо огромное, что вы мне ничего не даете. Да. Осталось 3 секунды, и она приедет. Я надеюсь, что нам дадут 200 монет, и я уже все. И мне осталось только вот эту вот штуку сжечь, и все. Я надеюсь, что здесь много мне сейчас дадут. Если нет, то просто это фиаско. Я не знаю, что делать еще в этой серии. Ну, 150 монет. Так, ладно. Еще одну куклу заказывать как-то не хочется, если честно. Вот это вот. Сколько она будет ехать? Все, я укладываюсь в эту серию. Осталось. Ну, в принципе, я думаю, даже раньше закончу. Да. Или нет. Ну, короче, еще сжигательно будет. Думаю, вовремя закончу, так что все. Я обязательно вовремя закончу, но, возможно, даже раньше. Все, я укладываюсь в эту серию. Еще 20 секунд и приходит вот эта вот посылка. Возможно, мне дадут ускорители, и это ускорит все. Поэтому вот, смотрите до конца. Если вы досмотрели до этого момента, то спасибо вам огромное. Поставьте лайк, подпишитесь на канал. Как вы пишите комментарии, как вам такие часовые ролики. Как я вам за такое время, за час, 2 каталога открыл. Еще если будут пауки, то я точно успею. У меня такие сомнения есть, что я не смогу накопить монетки и придется еще маленькие предметы покупать с первого каталога. Надеюсь, что нет, потому что как бы это все делать еще долго будет. Нет, должно хватить, потому что с этой куклы... я куклу не заказывал. Ну, короче, с облачка падает 120 монет, а вот с этой гитары 75. Вроде бы должно хватить. Если что-то, паук должен прийти, либо я куплю кирпичи какие-то. Короче, должно все хватить, да. Я надеюсь, что хватит. Этого должно просто хватить. Да. Вот паук. Где-то здесь паук. Все. Плюс 12 монет. Я должен это сделать. И будет прикол, если мне не хватит одной монетки и придется картину покупать. Да. Это будет просто прикол. Так, осталось всего лишь 18 и 49 секунд. Все. Мы укладываемся в серию. Я надеюсь, что сейчас хватит монет. Если нет, то это просто фиаско. Да? И что сжигать это все, я не знаю. Хотя минута где-то в запасе. Паук. Все, должно хватить монет. Еще и вот эта вот ускорялка. Все. Я покупаю. Да, конечно, хорошо было бы нафармить мне записи вот этих вот ускорялок. Да, я так и сделаю, потому что следующую серию сейчас я не собираюсь записывать. Все. Ребята, смотрим, как догорает гитара, и уже можем заканчивать эту серию. Или даже нет. Я вам так скажу. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Смотрите мои предыдущие видео по Little Inferno. И не пропустите следующую серию. Там должно быть что-то эпическое. Там, возможно, будет финал, если я успею. А возможно, будет... точно будет следующий каталог. Я надеюсь, что будет следующий каталог. И смотрите мои видосы по красному шарику. Короче, сами разберетесь. Надеюсь, что... заходите на мой канал, смотрите мои видосы, если вам интересно. Спасибо, что досмотрели до этого момента. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Пишите комментарии. Всем пока!